В ефірі Відкритий доступ програма про те, що насправді відбувається в нашому регіоні. В студії Роман Петренко, добрий вечір. Дві чи три гривні платити за проїзд у сумських маршрутках. Бажання перевізників підняти тариф це жага збагачення чи прагнення підприємців працювати в економічно обґрунтованих умовах. І водночас протести проти цього рішення від громадських діячів та політиків це самопіар чи турбота про інтереси мешканців міста Суми. І, врешті-решт, чи зможемо ми в сумських умовах, в наших нинішніх умовах, чи зможуть ці дві протилежні точки зору знайти компроміс? От про це ми поговоримо сьогодні у відкритому доступі. Представляю наших гостей, які є виразниками якраз обох цих. Полярних точок зору Сергій Лихман, керівник обласної партійної організації партії Удар, якраз виступає категорично проти підняття тарифів на перевезення. Добрий вечір, пане Сергію. Добрий вечір. І Олександр Запорожець, голова Сумської міської спілки автоперевізників. Вважає, що тариф у 2 гривні на сьогодні вже є застарілим і потребує його, скажімо так, коригування. Добрий вечір, Добрий пане вечір. Олександре. Шановні гості, до початку нашої розмови я хотів би вас попросити максимально відійти від політики, адже наша тема сугубо муніципальна, така скажімо так, приземлена. Тому я вас закликаю до хоч і гострої, але фахової розмови, без партійних прапорів, без плакатів, політичних гасел і таке інше. Добре. Хорошо, добре. Отже, поділюся власними спостереженнями, шановні панове, шановні телеглядачі, я водій з десятилітнім стажем водіння і їжджу і пересуваюся вулицями міста Суми на переважно на власному авто. Так, от помітив, що за останні кілька років так би мовити, собі вартість мого особистого пересування по місту дуже серйозно зросла, особливо коли дивишся на чеки від бензоколонок. Тому об'єктивно я в принципі, можу сприйняти певні аргументи, які наводять перевізники, але більш детально ми попросимо про ці аргументи їх навести і розповісти пана Олександра Запорожця. Пане Олександре, вам слово першому. Будь ласка, добрий вечір, уважаємо сувчані, добрий вечір присутствуючи з студії. Ми все-таки знову до к питанням. изменение стоимости проезда, вернее сказать, приведение ее в экономически обоснованные рамки, хотя бы более-менее. Сразу хочу вам сказать, что популярная или непопулярная эта мера, это естественно, я, я, прекрасно понимаю, потому что я такой же житель города, как и вы, и все остальные сумчане, эта мера непопулярная, равно как и любая другая мера по поднятия изменения стоимости Любо чего, то есть или продуктов питания, или э, любых хозяйственных, ну, любо чего изменения в стоимости, и тем более в высшую сторону, это естественно мера непопулярная. Но это мера вынуждения. Я не буду грузить там цифрами сильными, но я хочу сказать, что в крайний раз э, стоимость проезда у нас изменялась э, в апреле 2009 года. С апреля 2009 года, это на сегодняшний день, это прошло 4 года. На сегодняшний день изменилось буквально все составляющие, которые влияют на стоимость проезда. Самое главное, это поменялась цена подвижного состава. Представьте, стоимость одного автомобиля 250 тысяч, это если брать руту которые ездят. Если брать автобусы, которые ездят, сейчас стали в городе появляться и городская власть настаивает на том, чтобы мы вообще переходили на автобусы большой вместимости, то это автомобиль стоимостью 550 тысяч. От 550 тысяч и заканчивает там миллион двести, если брать низкопольные, но ну, так в районе 700 тысяч. А, потом а, минимальная заработная плата выросла с 625 гривен до 1147. Это на 83% изменилось. Газ Изменился. Стоимость газа была 3,48 тогда. На сегодняшний день она 6,50, 6,60. То есть на 80%. Если взять только одну инфляцию, то инфляция за это время составила 26%. То есть если брать 2 гривны и 26%, то уже получается стоимость проезда 2,50. Сказать, что... Э с 2009 года ничего не изменилось в городе в лучшую сторону, я имею в виду с нашей стороны, как с перевозчиков, то это, мягко сказать, неправда. Смотрите, с 2009 года у нас полностью поменялся и обновился подвижной состав. Кстати, я вам хочу сказать, город Сумы единственный город во всей Украине, в котором не стоит вопрос об обновлении подвижного состава. На сегодняшний день руководство нашей страны и в частности Министерства инфраструктуры ставит вопрос о том, чтобы из городов исчезла транспорт прошлого тысячелетия, то есть 15-летняя машина. У нас такого вопроса нет вообще. У нас полностью мы закупили в, в, перед конкурсом, который проходил два года назад, полностью было закуплено 300 единиц нового подвижного состава. И они все выехали сюда. Выехали в город. То есть э, сказать, что ничего не изменилось, это не так. Более того, э, ну, мы все, вы тоже ездите по Украине, мы все едем по Украине. То есть э, сказать, что у нас транспорт в плачевном состоянии, это неправда. То есть у нас есть и аргументы на это. Поэтому, смотрите, э, все предприятия на сегодняшний день, э, ну, все знают стоимость газа. Это на слуху у всех, это 410 долларов за тысячу кубов. Так вот нам продают, мы покупаем 800 долларов за тысячу кубов. Это существенная разница. Ну, 6,60 это как раз 6,8-48. То есть, понимаете, то есть мы покупаем, 8, 8, вернее, 64, то есть мы покупаем по такой цене газ. То есть все оно есть. Более того, вы поймите правильно, мы являемся тоже жителями города. Ведь у нас это же не просто так работает маршрутное транспортное средство на улицах, там работает тысячи людей. Этим людям нужно платить зарплату. Эти люди тоже ходят э, в магазин, у них тоже есть дети, детей нужно собирать в школу, им тоже нужно платить зарплату и повышать зарплату. Мы не можем оставить их на той черте, э, в которой они находятся, находились 4 года назад. То есть приходится поднимать зарплату людям. А как быть? То есть у нас есть объективная на это причина. Более того, мы сделали все расчеты. Эти расчеты мы подали все свои данные. Э, этот расчет делал Харьковский автодорожный институт, или как он там сейчас называется. Мы все дали и подали это. То есть сказать, что у нас нет никаких оснований для поднятия стоимости проезда это неправда. Потом э, в, я вам хочу сказать: на Украине есть пять городов, в том числе и Сумы, в областных центров, в которых не менялась стоимость проезда в этом году. Во всех остальных городах. Это Львов, это Суммы. Это ровно, это, по-моему, Черкас еще какой-то ворот. Сейчас, не, ну, просто не помню. Пять городов. Во всех остальных городах стоимость проезда изменилась. Более того, сейчас на данный момент хочу вам рассказать, что положение дел какое по поводу... Ілі поже остановлюсь по поводу підняття ціни на якої стадії вона знаходиться, і давайте можемо я думаю, що, ми, що ми. я сейчас розказав mm -hmm. далі про принципі. Розказую. З чим я ну не можу не погодитися з тим, що ви сказали? Інші моменти ми будемо тут да. обговорювати, але насправді подорожчання будь-чого завжди викликає Абсолютно. невдоволення у людей, Совершенно. якими б об об'єктивними причинами це було. Я процес думаю, що якщо хтось мене спросить, от, от хотів би ли я. чтобы подорожало что-то, ну, там, хлеб или что-то, я точно так бы сказал бы, и на вашем месте сказал бы, я не хочу этого. Я не хочу это. Я хочу на сегодняшний день, я хочу, чтобы дистопливо стоило 5 копеек, как оно стоило раньше. Я хочу, щоб электричество стоило 4 копійки, как оно стоило, щоб хліб стоил 16 копійок, колбаса стоила 2, 2, 2 рублі. Я теж цього хочу. Але цього ж нет. давайте смотреть реальну життя. Ми живемо же в цьому обществе. Але проблема якраз полягає в тому, що противники такого варіанту вирішення проблеми вважають, такий крок, як подорожчання проїзду, не зовсім об'єктивним або, іншими словами, зовсім не об'єктивним. И я думаю, что пан Сергей зараз больше детально расскажет про свое бачение этого процесса, этой ситуации. Будь ласка. Добрый вечер, уважаемые сумчане. Добрый вечер, ведущий. Я бы, Александр, сказал так, что я во многом с вами согласен. Согласен, что подорожали расходная часть, у вас подорожал на какой-то процент бензин, газ и так далее. Но на самом деле жители нашего города это мало интересует их не интересует кто кто сколько человек работает на вашем предприятии их не интересует сколько вы сейчас тратите денег на обслуживание ваших маршрутов их интересует две вещи это цена и качество жители города они хотят ездить в хорошем транспорте в комф, в транспорте комфортном за минимальные деньги. Вот вы сказали по поводу магазина, там, колбасы, то у меня, у меня в голове такой пример возник. Вот вы когда идете в магазин и пришли в один магазин и видите там колбасу за 10 гривен, да, и такую же колбасу можно купить в другом магазине за 20 гривен, такую же, с того же завода. Просто там предприниматель поставил больше накрутку. Вы же будете ходить в тот магазин, где она дешевле. Но у сумчан нет выбора. На сегодняшний день вы являетесь монополистами, фактически монополистами, потому что троллейбусный парк у нас угроблен, такси для сумчан это очень дорого. Вот у них нет выбора, как ездить на маршрутках. И когда э, на сегодняшний день в очередной раз э, предприниматели, перевозчики пытаются сами в одностороннем порядке. Вот, мы прекрасно понимаем, что власть ведет такую игру, вот, она на самом деле играет на стороне перевозчиков, вот, и сейчас просто она видит, что под влиянием общественности, потому что мы как политическая партия, мы не одни в этом вопросе. К нам постоянно обращаются общественные организации, к нам постоянно обращаются люди обычные. Есть такая общественная организация, как Демальянс. Они тоже очень к этому вопросу были настроены и поднимали. Мы поддерживаем всех. То есть мы не против, что у вас увеличилась затратная часть. Но мы хотим, если вы взяли на себя обязательства, подписали когда вы участвовали в конкурсе подписали определенные условия подписались под ними то есть вы начали игру по одним правилам почему вы хотите продолжать ее по другим нет есть конкурс если вы считаете что это у вас сейчас бизнес нерентабельный уже нужно больше мы тоже за предпринимателей мы понимаем что у, у водителей есть семьи, это это тоже жители нашего города, но мы хотим честной, прозрачной игры ну, в кавычках, да. Мы хотим, чтобы если вас это не устраивает, пожалуйста, новый конкурс. Я я не сомневаюсь, я разговаривал с людьми, потому что вы знаете, да, перед последним конкурсом было перевозчиков около 140, а сейчас их всего лишь 10. То есть эти люди, они же не растворились в воздухе, они где-то есть. Они с удовольствием поучаствуют в конкурсе, и тогда, тогда общественные организации, э, люди нашего города, активисты, мы как политическая партия «Удар» мы будем следить, мы будем наблюдать, чтобы этот конкурс прошел максимально прозрачно, честно, в, закон, в законном порядке. Вот, и тогда, пожалуйста. Есть машины, если, человек, если одинаковые машины у всех, они хорошие, комфортные, тогда кто предоставит меньше цену. И вот это является честными условиями конкурса. А взять в одностороннем порядке, найти какой-то какой пункт в договоре, как-то через суд, мы надеемся, что суд все-таки не вынесет такого решения и так не получится, потому что, как мы увидели, что все-таки можно влиять на власть, можно влиять на ее решение, вот, и мы, если бы вот этого всего не было, то уже, уже был бы проезд по 3 гривны. Мы знаем, что был уже вывешен проект решения, и Минаев за это, про это заявлял, поэтому нет вопросов. Конкурс и І чесні умови. Шановні гості і шановні телеглядачі, насправді я хочу сказати, я втрут, хочу втрутитися в ваш е, діалог. І насправді в цьому питанні є багато міфів. І серед того, як сприймають населення міста Суми е, підприємців, які займаються пасажирськими перевезеннями, і існує така дуже поширена в народі думка про те, що перевізники щодня отримують, начебто, величезні готівкові е, кошти. І кожен водій там здає певну досить чималу виручку, і насправді що не такі вже підприємці, ці що займаються перевезенням, не такі вже вони бідні, щоб піднімати вартість. З іншого боку, знову ж таки, я знаю особисто людей, які переконують, що насправді бізнес пов'язаний з пасажирськими перевезеннями, ну зовсім не такі солодкі, як про це. Багато хто в місті суми вважає. І до нас на канал РТС прийшов чоловік, який представився диспетчером однієї із компаній-перевізників. І він належить якраз до першої категорії людей. І ця людина розповіла на камеру, абсолютно якби представилася офіційно. Так би мовити, його правду зсередини. Я зараз пропоную подивитися цей сюжет і щоб ми зрозуміли, звідки взагалі беруться розмови і ці міфи про чи правда, про реальну ситуацію із фінансами і скажімо так, заробітками перевізників, чи з чи збитками, чи прибутками, тобто звідки це все береться. Зараз ми подивимося і далі тоді я попрошу вас прокоментувати ці матеріали. Будь ласка. Нещодавно перевізники наголосили, ціна 3 гривні за приїзд у маршрутці виправдана. Мовляв, дорожчає все від запчастин до зарплат водіїв. Утім, на прохання журналістів подивитися, скільки ж бізнесмени заробляють на пасажирах, відповіли просто: є спеціальна методика проведення такого іслідування. В ній немає число автобусів. Вона перевіряється планомірно з початку роботи до конца і на всіх автомобілях одразу. І так, нет попросту. А выборочно, як прийти в 8 утра пофотографировать, умножить по-китайськи на 12 оборотных рейсах. Такого в законі такого нет. У Олександра Колдовського на маршруті 40 автомобілів. Колишній його працівник зізнається, навіть з однієї машини доходи просто неймовірні. Доходи водії кожен місяць, тобто кожен день. Приїжджають вечором, цілий день відпрацювали. Зрути. Маршрутки 900 гривень. Це віддати колдовському, так в машину кинути. Не в касу, не в бухгалтерію. І додає, офіційно водії отримують мінімалку, крім у машину начальника, повинні виконати план і заробити собі. Вони працюють з 5 ранку, водії це на, по техніці безпеки і охоронній праці. І до 12 ночі, до 11-ї ночі я їх приймав в гаражі. Це по 20 годин. Питати хотіли самих водіїв. Утім вони не впевнені, коли саме виходять на роботу, як і у тому, скільки отримують. З шести ранку і до двох дня, А потім роботають напарні. А скільки грошей отримують? Ну там ставка у нас іде. А скільки ставки, якщо вийде? Ну, Десь около 80 гривень в день. А в місяць 50. Ну і там одні зависить робочі. Ну, середньо. Ну я ж не знаю. Я одні з своїх отримую. Хотіли спитати і у інших, але водії цього ж маршруту, як бачили камеру, просто тиснули на газ. Нагадаємо, на своїй сторінці у соціальній мережі мер Сум Геннадій Мінаєв тим, хто проти подорожчання проїзду в маршрутці, запропонував самим возити сумчан за 2 гривні. Інакше виконком затвердить ціну 3 гривні. Пане Сергію, що скажете? По суті, це свідчення на вашу користь, на про вашу позицію. Как вы прокомментируете цей материал? Вы знаете, много действительно ходит слухов о каких-то благотворительных взносах в том числе и, и о тех реальных деньгах, которые зарабатывают, зарабатывают именно предприниматели, именно перевозчики, а они а, а зарабатывают там, водители. Вот. Но как-то в подробности, наверное, я все-таки не, не перевозчик, поэтому мне тяжело... Что-то больше добавить. Александр я, я, я прошу так. прощения, я бы единственное еще хотел бы вот дополнить э, с, свой э, как бы монолог предыдущий, вот что жителям нашего города на самом деле э, без разницы, кто будет. Ну, как, какая будет фамилия предпринимателя перевозчика, да? будет это Запорожец или будет это Иванов или Колдовский. То есть они хотят, действительно, им, вот если вы гривну сделаете, это будет хорошо. Да? Три это, конечно, будет плохо, но они хотят ездить в комфортном, в комфортном э, транспорте. і як можна менше за це заплатити, як можна менше денег тратить з со свого кармана на свої пересування. Зрозуміло, Олександр Валентинович. Що ви скажете, адже, ну, начебто це не стороння людина, і має бути в курсі справи, тому ми й були приголомшені, коли ну, почули таке. Тому я не можу сказати, вообще не знаю, вот чоловік, який здесь виступав перед, ну, тільки що показували сюжет, это ну, чоловік, который обманув, потому що Сергій приводил його і на брифінг, который не я его приводил, ну, он сам пришел Слушай, да, да, он пришел, ну вы представили пришел. его вы да, представили да, его да, вы, конечно. что это работало диспетчером, вы его представили, что это диспетчером значит, вот у меня есть бумага я честно не знал об этом сюжете но у -у -у. просто принюх, его по-моему фамилия Сидорский, правильно? Да. так вот я тогда я он говорил, что скорее всего здесь кто-то решает свои личные амбиции и э, как раз нашел ту лазейку, где можно выступить, свой, сделать пиарху, так вот этот товарищ Работал сторожем, вы скажете, да? Вот у меня. Ну это все. Подо... Не, подождите, это не... послушайте меня внимательно. Он везде представил, то есть обманул он вас, обманул вас, как телевидение, обманул жителей города, представился диспетчером. На сегодняшний день Сидорской он находится в суде, он судится с ПП Колдовским, для того, чтобы его понавылы на работу сторожа. Сторож не может знать всей работы всего предприятия изнутри. То есть то, что он говорит, это все говорится голословно. Он, ну, вы поймите правильно, ну он не может сторож, знать, вы тогда говорили, это человек, который знает эту работу изнутри, он все это прошел, он ничего этого не прошел. Ну, оставим в покое, это на его совесть, у них там судебные сейчас свои дела идут. То есть то, что он все говорил, это ну, просто говорится голословно. Это не подтверждено. Просто человек сказал, никто не имеет, никому не запретит говорить. Но говорить вообще хорошо бы правду. И говорить то, что ты знаешь и в чем ты компетентен. Это вопрос. Еще хотел бы я вам возразить, что ну, я согласен, что люди хотят получать комфорт, хотите, ну, маршрутное такси, это вообще оно само по себе предусматривает о том, чтобы это более комфортабельный должен быть транспорт. И при этом ну, стараться платить меньше. Ну, вы согласны, что за все нужно платить. Но людей еще и интересует и третий вопрос. Они а транспорт в городе должен быть на сегодняшний день положение дел с транспортом. Я вот хотел вам бы задать вопрос. Вот скажите, пожалуйста, вот вы, ну, сейчас выступаете, ну, вошли в такую тему как транспорт. Вы от каких, с каких источников вообще и вообще владеете ли вы ситуацией, которая у нас происходит сейчас происходит с транспортом в городе Сум? Есть у вас? Вот откуда вы берете это, черпаете эту информацию? Если, если я пришел с вами на дискуссию, то, наверное, наверное, чем-то владею. Не, я не, я говорю, мне я понимаю, что вы чем-то владеете, так. берете. Откуда вы черпаете историю? не встречались чер... с, я... с перевозчиками? Вы встречались я, с. Я встречался партнер? и с перевозчиками. И многие из них боятся в открытую выступать, но нас консультируют и рассказывают, вот, в том числе, как и этот человек, который официально оформлен сторожем, но ну, у вас же официально тоже зарплату получают э, люди одну, да, а не официально они получают другую. То есть, ну, зачем за это говорить? Он человек вот этот, который, э, который только что показали про него сюжет, я нисколько не сомневаюсь, что этот человек работал диспетчером, и он компетентен, и видно, когда он разговаривает, сторож, который Ні, імінії інформації, ну, воно просто ніякуди допомогли. Я вибачте, пане Сергію, я вас змушений перервати, бо є дві невеличких ремарки від мене, як ведучого. По-перше, ми, як телеканал, як телерадіокомпанія, ми маємо нести відповідальність за ту інформацію, яку ми видаємо в ефір. І якщо людина, яка насправді є, Сторожем представляється диспетчером і розповідає певні речі, які в принципі в неї не мож, не може бути допуску і доступу до такої інформації. Я відверто хочу перед людьми, яких ми можливо ввели в оману. Я хочу вибачитись, і, і насправді це дуже погано, коли є от такі маніпуляції чи то з особистих питань, чи з якихось інших. І я хочу ще раз сказати, що телеканал РТС і наша програма. Саме тому і запросила сюди до цієї студії людей, які є компетентними які можуть відповідати. Ви можете один одному завдати будь-які запитання. І те, що скаже Олександр Запорожець чи Сергій Лихман, це буде принаймні. Ми будемо розуміти, що це є інформація з перших вуст об'єктивно. Тому це ремарка перша. А друге, ми так. Випадково чи не випадково перейшли до другої частини нашої програми, коли ви обидва наші гості матимете змогу завдати кожному по два запитання. Але перша частина нашої програми зараз добігає кінця, і я пропоную нашим гостям зробити декілька хвилин перерву. А нашим телеглядачам я хочу запропонувати буквально наступної неділі в цей же час повернутися до телеекранів і подивитися на продовження цієї розмови, де ми, я думаю, що Почуємо відповіді і на запитання від Сергія Лихмана, і на запитання, і відповіді від Олександра Запорожця, і з'ясуємо все ж таки, що насправді відбувається з комунальним і приватним маршрутним транспортом в місті Суми, хто звідки отримує інформацію про те, як живе цей транспорт і з чим ми власне. Всі з вами сумчани стикнемося буквально через декілька днів чи може місяців. Отже, до наступної неділі, до наступної зустрічі, залишайтеся на каналі РТС.